Тропинка какая натоптана, но точно не людьми. Привет, друзья! Недавно у моего друга Чингиза вышло видео о сплаве. Они сплавлялись, и погода была первый день дождливая, на следующий день хорошая. И вот у них не получилось развести костер. Возможно, не было какой-то растопки. И я тут вспомнил, что есть хорошая растопка. Это старый добрый Ролтон. Давайте сейчас с помощью этого Ролтона разведем костер. Представим, что все сырое, как раз сегодня тоже сырая погода. Выпал снег, но погода около нуля. И разведем с помощью Ролтона костер. Приятного просмотра. Набрал вот таких веток. Сухие они, но они сырые. Дожди у нас тоже были. Вот сейчас еще порублю веток. Оно полностью сухое, да. Давайте будем разводить сейчас костер. Да, конечно, проще из еловых веток разжечь, но ель не везде есть, поэтому возьмем лиственные, сухие. Но они же и сырые. Ну что, пробуем. Так-то он отлично горит. На нем и рассказывали, кипятили чай. Изначально, конечно, можно развести с помощью ватного диска, а потом от ватного диска разжечь уже Ролтон. Да, и его не так просто вроде задуть. Что хорошо, он в пакетике запечатан и всегда сухой. Потух. Опять. Давайте разделим пополам его. Уже, наверное, не получится. Ну а теперь, как обычно, подкладываем мелкие дровишки. Они сырые. Как видим, начинает потихонечку разгораться. Ролтон целый еще. Но уже дровишки, кажется, начинают немножко потихоньку разгораться. Ждем дальше. Ну вот, как видим, все те же самые дрова. Костерок разошелся. Ставим чайник, будем пить чай. Как видим, вот еще Ролтон, и он горит еще до сих пор. Костерчик разгорелся. Сейчас попьем чайку. Ну все, как видим, чай закипел. Я заливал не полный его, залил наполовину, но костерок горит.
Сейчас буду заваривать чай. И чай со слоном. И пусть весь мир подождет. Как у Жеки в песне. И пусть весь мир подождет. Ну, как угадал. Ровно термос. Термос у меня пол-литра. Подождем, пока заварится. Так что я хочу сказать, хороший метод. Вот я смотрел видео, думаю, ну как так не получилось развести костер? Понятно, да, все сырое. Но, как правило, если дерево сухое, то оно снаружи только сырое. Можно ножичком ободрать небольшую кору, да, снять с него. А внутри будет сухое дерево. И также можно, да, только нет средства для разведения костра. Это, как правило, елка. Вот хорошо, когда есть елка, там у них мелкие ветки, они всегда сухие. Хоть зимой, хоть летом. А когда лес лиственный, то там, да, уже сложнее развести костер. Но опять же, если дерево сухое, вот оно стоит сухое, видно, что уже кора с него слезает, но видно, что оно сухое, то оно по-любому сухое так и будет. Сломал чуть-чуть ножиком, ободрал кору, и все, и оно разгорится. Вот, Ролтон, хорошее средство для разведения. А если получилось без него, если лес сухой, то можно съесть с удовольствием. Ну так, да, видно, что дрова сырые сверху, но внутри-то они сухие. Нужно немножко помочь при разведении, а дальше все пойдет. Ну все, думаю, чаек заварился. Взял шоколадочку. Попью чайку, да поеду. Что хотел сказать. Казалось бы, вещи такие простые, но иногда они сложные. Для кого-то это не просто развести костер. И вот, нужно немножко знаний, и все получится. Ролтон отлично, как сами видели, помогает в этом. Но не обязательно Ролтон, это любая сухая лапша. Зажгли ее, лапша разгорелась. Дальше так же, как обычно, разводим костер, добавляем мелкие палочки, веточки. И разгорается уже. Из маленького огонька вырастает пламя. Дальше уже дело техники. Все равно сырые дрова также можно подкидывать. Они немножко подсохнут, а потом схватятся и загорят. Ничего сложного в этом нет. Опять же, нужны знания. Вот такой небольшой ролик получился. Если видео кому-то поможет, окажется полезным, буду только рад. До новых встреч, друзья. Всем пока.